Добрый день, уважаемые коллеги. Меня зовут Виктория. Я работаю консультантом по ведению учета в программах 1С компании «Новая Цифея». Сегодня хочу вам рассказать о том, как в программе Камин 3.0 настроить ограничения удержаний по исполнительным листам. Допустим, у вас имеется сотрудник, по которому введено в базу 3 исполнительных листа, причем процент удержаний по ним намного превышает доход сотрудника. Ну, в данном случае это 50, 45 и 25%. Если мы с вами будем заполнять документ расчет по исполнительным листам по этому сотруднику, то видим, что к удержанию будет практически вся заработная плата сотрудников за удержанием НДФЛ. По законодательству мы можем удерживать из заработной платы сотрудника не более 70% его доходов. Как настроить ограничения? В том же самом справочнике исполнительные листы в верхней панели рабочей имеется кнопочка, которая называется «Процент удержания от базы». Нажимаем. По нажатию кнопки открывается регистр «Процент удержаний по исполнительным листам». Заносим новую запись в регистр. Устанавливаем дату действия ограничения. Если вы ведете многофирменный учет, соответственно, надо указать компанию, по которой зарегистрирован сотрудник, выбрать сотрудника из справочника и поставить максимальный процент удержания из заработной платы. После того, как запись в реестр внесена, в документе расчет исполнительных листов произойдут изменения. Ну вот сейчас заполним этот документ еще раз. Вы видите, что сумма удержаний из заработной платы сотрудника была рассчитана с учетом ограничения, которое мы с вами установили. Причем распределение удержаний между исполнительными листами происходит в автоматическом режиме пропорционально изначально выставленным процентам. Всего доброго!